Получили удовольствие, да, постреляв друг в друга, поучаствовали в нашем любительском турнире. Некоторые сильнее играли, некоторые слабее. Ну, соответственно, сейчас те, кто которые сильнее играли, получат какие-то поощрительные призы. Начнем, как всегда, с третьего места. За третье место мы награждаем команду «Мандарин». Где они? Где вы? А что один? Все выходите. Да. <плодисмент> продак... Так, смотрите, ребята. Мы вам вручаем посещение на всю команду в океанариум. <laughs> да, я потом подойдите и расскажу, как туда попасть. <смех> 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 Забор, дырка. <laughs> что, что для этого нужно сделать? Да. Поздравляем вас. Хорошо сражались. Поздравляю. Подходите, подходите. Поздравляю. Спасибо. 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 Радуемся. Итак, поприветствуйте команду. Итак, бурные бурные аплодисменты. Место. Команда, которая шла до последнего раунда без поражений, но в последнем раунде он так и получился финальным. Ну, немного была слабее. Это команда Чернобыльский пасечник. пацаны, сертификат на посещение океан... Ой, дельфинария на 5 человек. Расскажу, как туда попасть. Молодцы, пацаны. Заглушки одевай. Одевай заглушки почаще. И? И? Поприветствуйте команду, которая заняла первое место. Команда «Животное». Во-первых, вам диплом и каждому тут по сертификату в картинг клуб Пионер на 10 минут бесплатного заезда. За 60. Без прав. Без прав. Я могу с правами. Поздравляю. Спасибо. Молодцы, ребята, сегодня сражались. Спасибо. Вы долго шли к победе, да? Ну, да Сражаюсь, как люди. Давай, давай, давай. Так. Давайте, ребята, у нас еще есть несколько там призов, которых мы. Две маски, которые мы сейчас разыграем. Потом три сертификата. Начнем. Мы решили поощрить из всех играющих сегодня девочку. Вот эту. Мы подарим сертификат на Это единственная девочка, которая сегодня сражалась с такими мужчинами молодец да, я думаю как бы вы нам доверяете мы сделаем на каждого из вас у нас там есть номерок Нет, пускай девочка получила сертификат отрабатывает давай, давай, давай твоя задача чтобы да, нейтральный человек вытянуть номерок под этим номерком сейчас скажет человек который получит вот эту маску на камеру Номер скажет. три. Номер три, вот. Это черные лисы. команда черные лисы. Влад. <плодисмент> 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 Это возвращаем. У нас еще ну, один из наших друзей Центр Восточных Едамор Будакан. Он нам дал три сертификата. Мы сейчас разыграем среди вас на первые там бесплатные тренировки. Тут есть очень много чего. Кто захочет, сходит. Ну что, он может опять выиграть. Давай девушку будем. На города пошли. Седьмой номер. Да сразу три бумажки вытащите. Седьмой номер это команда животные

что ты там выбираешь? Объясни. почему вы выиграли только две команды? Киященко Александр. Давайте другого выбирателя. Пять! Сейчас не им повезло. Андрей. Понятно, он пошел, что там повезло Куда ты бы рассыпал? Все, Все, Да так. Нет, уже... смотрите, ребята, у нас осталась еще одна маска. Мы ее разбираем ее среди людей, которыми Где являются туда? у нас постоянными клиентами. Давайте так. Номерки рассыпали. Девочка нас сегодня разыгрывает. Говоришь, а цифру от 1 до 8. Этот человек из постоянных клиентов сейчас скажет. Ну, ты скажи цифру, мы скажем, кто получит маску. Поздравляем. <плодисмент> <о, да, плодисмент> держи. Пользуйся <говорить> <плодисмент> так, да, И давайте теперь <плодисмент> мы отметим ребят, которые у нас в клубе... Еще раз, еще раз. <плодисмент> а, еще забыл. <плодисмент> Ре, смотрите. У нас сегодня <плодисмент> играют ребята с клуба Чернобыльский пасечник. У них есть <плодисмент> свой пинбольный клуб. И они... Предоставили Это в вы? Приза. Это мы. Маску, которую разыграли среди всех, и баночку меда. Пчелы. Чернобыльского. Сейчас мы разыграем ее также среди всех. Чернобыльские пасечники Давай. Девочка опять, а ты опять только первый высовую. Может баночку меда выиграешь себе. Который наиболее сжат. А какой у меня номер? 22. 22. 22. Номер 22. Припять. Сейчас не припять. А, припять. А, Виталий, кисель Виталий. <плёк>